Как правильно разжечь костер? Первое. Необходимо иметь первичное средство пожаротушения. Это может быть ведро с водой, огнетушитель и лопата. Второе правило. Необходимо место, где мы будем разводить костер, очистить от сухой травы и окопать. Как только вы развели костер, ни в коем случае нельзя оставлять костер без присмотра. Обязательно должно быть присутствие людей, для того, чтобы избежать других очагов возгорания. Когда вы приготовили пищу, сожгли весь мусор, костер необходимо затушить. В целях безопасности костер необходимо засыпать песком. Соблюдайте несложные рекомендации, вы сможете сохранить свое имущество и природу в безопасности.